И всем привет, ребят, с вами мистер Димончик, и сегодня мы будем играть в хоррор под названием «Метель». И мы начинаем. Так, будем играть за первого персонажа. Работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой. Слушаем. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась. Я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Так, ребята, вот мы и появились. Сразу вижу отмычку. Открываю. И идем искать. Так. Может, не стоит дергать за эту веревку? Я думаю, да, не стоит. Так, тут записка какая-то. Меня зовут Макс. Вчера вечером на меня напали, а сегодня я проснулся в этой жуткой комнате. Какой-то псих закрыл меня в железной клетке и решил позабавиться со мной. Он бил меня током, но что-то его отвлекло, и он ушел в дальнюю часть дома. Я выбрался из клетки и начал осматривать комнату. В попытках найти выход. Выходная дверь была надежно заперта, но я нашел дорогую с кодовым замком. Я смог взломать терминал и открыть ее. Она вела в ванную комнату. После тщательного изучения комнаты я обнаружил потайной проход в комнату с лифтом. Сейчас я дописываю эту записку, после чего пытаюсь подняться лифт наверх, пока маньяк не вернулся. Я надеюсь, что я нашел путь спасения, и скоро этот кошмар закончится. Пароль — это север, запад, восток и юг. Понятно. О, молоток. О. Твою же мать! Быстрее, быстрее, быстрее. Чтобы он не заметил ничего. Не заметил, что я вылезал из клетки. Так, все, убираем все из рук. Так, все, ожидаем. Надеюсь, что он ничего не заметит, что я тут ничего не сделал. Ла-ла-ла. Какой-то ящик. Угу. Так. А? Что? Так, погоди. Что, погоди-ка? Что-то здесь не... Что здесь не так? Видимо, показалось. Ну вот, и иди лесом. Все, я пойду дальше собирать. Так, я думаю, что можно открыть и с помощью этого ключа, да. Берем все, что тут есть. Так. Сюда закрываем. Так, а зачем нам пилка-то? Не знаю. Так, что тут есть? О. Так, чем вытащить, я не знаю. Так. Ну. О. Интересно, мы можем это включить? Да, мы можем это включить. Так. Север. Блин. Какой там пароль? Север, запад, восток и юг. Так, понятно. Ну, какой сейчас ветер? Давайте посмотрим. Сейчас северный ветер. Да, северный. Так, север это там. Север. Запад. Так, 3, 8, 9, 2. Так. 3, 8, 9, 2. 3, 8, 9, 2. Да. Все, изи. Дверь открыть. Так. Давайте сюда зайдем. Так, посмотрим сюда. Может, тут что-то есть.
Так, ну я думаю, что в шкафах точно что-то должно быть. Опа. Это мы возьмем. Так, что там? А, нет, это, наверное, нам не надо. Так. Так, что мы тут можем сделать? Ну, наверное, ничего. Так. Давайте еще раз посмотрим, что тут есть. Так, тут ничего. Ничего и ничего. Так. Давайте осмотрим тут все тщательно. О, ух ты. Твою же мать! Ой-ой-ой-ой-ой. Надо быстрее все закрыть. Дверь закрыть, выключить. Так, я закрыл, да? Так, все, убираем. Так, все. Ой! Все, нормально, нормально. Ожидаем. Так. Смотрим. Так, опа. А? Чё? Погоди-ка. Что опять? Что-то здесь не так. Что именно? Говори сразу. Видимо, показалось. Ну иди лесом отсюда. Магическая дверь сама закрывается. Ладно. Так, включаем. И идем, открываем. И бежим. Так. Тут у нас что-то было. Опа. Что это? Опа-па. Рукояточка подъехала. Я думаю, что это сюда нам. Опа. Сюда. Сюда ключ. И для чего нам? Разбить унитаз? Нам нужно, кажись... А может, сюда что-то? О. Опа-па. Классно. И все. Так. И что теперь делать? Так. Давайте осмотрим. Тут все. Зачем нам пилка? О, цепь. Угу. Мы не можем отпилить. Понятно. Идем. Может, тут мы сможем отпилить. Блин. Нельзя. Так. Смотрю, ничего нет. Надо посмотреть все тщательней. Я уверен, что тут что-то есть. У меня нет отвертки, чтобы это выкрутить. Давайте посмотрим вот так вот. Нет. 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 Так. Давайте посмотрим. Так, ну тут вроде ничего нет. Давайте тут посмотрим. Оп, оп. Так, ага. Тут тоже ничего нет. Угу. Что надо для этого? Я думаю, что нам нужно что-то найти. Но что найти, я не знаю. Так. Так, может в ящике что-то... Опа-пам. Болторез. Это может сюда? Нет, не сюда. Так. О, может сюда. И... Так, давайте... Оп-оп-оп-оп. Не работает. Куда он может пригодиться? Может здесь? Нет. Или здесь? О, да. Опа. Чисть кирки. Стоп, а там дальше? О. Мы можем сметь. О. Гвоздодер. Так, ну, наверное, смогу сломать эту стену. Давайте проверим. Тут ничего я не открывал. Так, ну тут все нормально. Так что давайте
У нас есть время. Оп. Блин. Нет, не то. О, подождите. Может, я смогу... Оп. Да. Вот так. Берем. Так, сейчас сломаю. Так, тут вроде ничего нет. Ломаем. Быстрее, быстрее. У нас всего 25 секунд, чтобы все это вырубить. Так, дверь закрыть. Вырубить. Так, все нормально. Так, теперь садимся назад в клетку и ждем. Да, много предметов, нормально. Так. Ждем его. Ла-ла-ла-ла. Он что-то принес. Ты мне подарок принес? Пытать будешь меня? О, нет. Ну ладно. А? Что? Так, погоди-ка. Что? Ты опять словил шизу? Что-то здесь не так. Что именно? Ну вот, иди. Так, опять магическим образом дверь закрывается. Так. Опа, подарочек принес. Мы это, конечно же, заберем себе. Так. Блин, забыл дверь открыть. Ну. Дверь открыть. Так. Так, идемте. Оп. О, Пэт. Ну, пока. Паутина. Так, что тут есть? Так, ну тут ничего не видно. Тотально ничего не видно. Так. Стоп. Там же на унитазе были винты. Давайте их открутим тогда. Вот так. Опа-па. Это, кажется, отсюда. Так, давайте. Не дотягиваюсь. Ну для чего-то же надо нам вот эта вот фигня. Ну, значит, закроем его. Почему бы и нет? Так, как за... Опа. Оп, закрыли. Теперь берем лифт, включить. Включить. Нет питания. Наверное, надо включить. Нет. Ну, пофиг. Идемте. Смотрите, сейчас он не сможет вообще идти сюда. Так, ждем, пока лифт поднимется. Мы никуда не торопимся. Ла-ла-ла. Давай, быстрее. Давай, я жду. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ага. В твоих мечтах только. Так, все, идем в лифты и уходим. Ну все. Бай-бай. Ты меня больше не найдешь. Я убегу далеко-далеко. Где ты, черт возьми? Ахахаха, я далеко-далеко убегу. Ты меня не найдешь больше никогда. Все, сидим. Будь ты проклят! Да заткнись ты там. Я устал слышать твой голос. Так, ребята, надеюсь, это не кислота, которую мы слили. Ну, не, это вода. Все. Ай, пофиг. Блин, паутина. Оп. Все. Ура, свобода. Свобода. И да, мы прошли за 13 минут. Так.